Слава Ісусу Христу, друзі, доброго ранку, Господь благий, Господь. Царює. радіємо, що Бог нам дозволяє бути разом з вами. радіємо, що Бог з нами. Дуже радіємо, що Бог не залишив нас, Бог не залишив Україну. Кажемо постійно, що Господь царює, і постійно кажемо, що перемога обов'язково буде, бо чекаємо на перемогу, і ми з вами. разом будем святковать перемогу, разом земною, висковый капеллан наша дорогая сестра Светлана Васильевна и для меня это и радость и благословение, что у нас такая сестра многодетная что? мама и невзирая на все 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 события, которые в Украине, она продолжает служить Господу, служить людям и непосредственно целенаправленно служить в большинство вот целенаправленно э, зараз, pracя в госпиталях, практически чуть не каждый день они приезжают, они спелкуются с ранеными, молятся за них, э, вдохновляют, э, кормят, э, вселяют надежду. Поэтому спасибо, светлана, Васильевна, а дайте вам, жму руку, спасибо вам, что вот практически с первых дней войны Светлана Васильевна здесь в Харькове, и мы здесь дуже богато работы сделали да, разом, дуже дуже богато. Когда было очень страшно, когда сильно сильно бомбили. Я даже помню, когда вы были там в доме престарелых, mm. да, приехал к вам, и вот, но ну, на самом деле, ну, не было никакой надежды, что так. вы останетесь живы. где? Ну, ну, да, потому что все под открытым со стороны России, так, там, так. недалеко, сколько там километров вы были, если брать там на ту линию огня, то может там километров 6. было куда ховатися. Может 6, может даже меньше вы были. Ну, ну грубо говоря, ты 6 километров вы находились, где дом, и, и все открыто. Так, все открыто. И, и, люди, которые лежат, и куда, ну, если что ты можешь даже куда-то, ну, но тоже не было куда сховаться, а то ты же их не кинешь тоже, ну, как, як, как-то так. Да. Не, и самое главное, что, что это все добровольно, наши сестры служили инвалидам, тем людям лежащим, которые все были бросили родные близкие бросили а наши сестры да. остались поэтому спасибо вам Слава спасибо Богу. спасибо всем кто да. э, во время войны вы, вы вы стояли продолжаете стоять в молитвах продолжайте поддерживать финансово продолжайте материально поддерживать Спасибо вам огромное. Мы верим, так. мы верим, что есть воздаяние так. от Господа. Я так. хотел прочитать очень сильное место из Писания, два стиха, и мы будем молиться. Послание посла Павла Колоссянам, 3 глава, 23-24 стих. Послание Колоссянам, 23 глава, и 20, прошу прощения, 23 стих и 24-3 глава. И все, что делаете, делайте от души. Как для как для Господа, а не для человека. Зная, что воздаяние от Господа получите наследие, ибо вы служите Господу Христу. Очень сильное место из Писания, это меня надыхает, друзья. Все, что мы делаем, мы должны делать как для Господа. Зная, что есть воздаяние от Господа. Порой люди не, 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 не будут благодарны. Мы, мы замечаем, сколько бы ты продуктовых наборов не раздал, сколько бы ты не помогал людям. Люди проходят короткое время и люди забывают. Но я верю, что у Бога есть Воздаяние. даже вот та да, Светлана так Васильевна написано. может те люди которые лежачие тогда были они возможно и забыли за первые дни я не знаю если они сейчас живы что первые дни войны когда все бросили вы рядом чужие для них были они возможно и забыли забыли ваши имена они старенькие, но забыли. но Господь не забыл и у Бога есть да, воздаяние аминь, для вас. Аминь, так Давайте мы помолимся. Я хотел, чтобы мы и поблагодарили Господа за то, что Он дал по отношению к нам. И также я хотел помолиться за каждого человека, который во время войны вы делали, вы трудились, вы помогали, чтобы Бог воздал, потому что это вы делали как для Господа, не как для людей, а как для Господа. И у Бога есть воздаяние для вас. Отец небесный мы вместе с Светланой Васильевной в этой молитве обращаемся к Тебе, и мы благодарны, что Ты сохранил нам нашу жизнь во время горячей фазы этой войны, даже сейчас, когда постоянно шахеды, постоянно прилетают эскандеры или кабы, но мы живы благодаря милости Твоей по отношению к нам. Прими, Господи, благодарность из наших уст. Также мы в этой молитве благодарны за каждого, кто во время войны здесь находился в Харькове или в других городах Украины, и они делают Делали все, что могли для того, чтобы защитить народ Украины. Мы также благодарны за тех, которые за пределами Украины или в других городах Украины и все это время они поддерживали наше служение или служение других команд, которые трудились во время войны. Пусть придет воздаяние. Кто-то молился, кто-то помогал в финансовом плане, кто-то топливо, кто-то продуктами, кто-то одеждами, кто-то лекарствами. Ты знаешь, Господь, каждого по именам. Порой мы забываем людей, порой мы забываем, может, сказать людям спасибо за их доброту, но ты все помнишь, у тебя есть памятная книга, ты пишешь ее. Мы верим, что у тебя есть воздаяние для каждого, кто трудится для твоей славы и кто кто помогал людям в украине господи благослови мы просим отец во имя господа иисуса христа и мы продолжаем молиться чтобы война закончилась чтобы наступил мир в украине услышь наши молитвы я в славу я в силу и могущество Твое. Особенно сейчас я молюсь о тех, кто с нами в эфире, Господь, кто ожидает чуда у Тебя, кто, кто нуждается как в исцелении, в благословении, в спасении, в устройстве, да придет Боже. Твой Божественный мир, Твой Божественный покой, божественный. и радость во Святом Духе, и достаток в жизни каждого. Во имя Господа Иисуса Христа. Аминь. Светлана Васильевна, еще раз я хотел поблагодарить вас. Я уже сказал. Еще раз спасибо за, за ваше служение, за вашу посвященность. И у меня несколько вопросов к вам. Так как вы вот буквально на той неделе вернулись с, с Херсона. Я давно в Херсоне не был, очень давно. То есть вот даже недавно, недалеко от Херсона был, но, но в Херсоне давно не был. Как, какая ситуация сейчас в Херсоне? Вот, вот, скажите, как люди? Вот вы можете рассказать то, что можно рассказать. То, что нельзя рассказать, то не расскажите. Как люди, как настрой, как вот вы видите, вот, допустим, сравни Херсон и, и Харьков? Ну, где-то так же, как и в Харькове. Приблизительно да. На одинаково, да? Но очень им там очень сложно. Я думаю, что сложнее, ну, как, чаще, чем в Харькове. Потому что там, если они обстреливают, то обстреливают прямой наводкой. Mm -hmm. То так, я так розумію, як Херсон вроді, як поділений на, на дві частини. Там по одну вулицю людей, так вони або швидко-бистро проїжджають, mm -hmm. бо там шахіди охотяться. І верхню частину, то там більш таке життя, базарчики, там торгують фруктами, овочами. Ну і люди ходять, і... але теж, ну, теж люди ходять з опаскою, ходять, прислуховують чи не ти чи не ну так от ви на були? билі? Да, були. Я да возили мене і на Ой, і на і і люди... мені дуже сподобалось, що дуже багато от внучки. Вони підлітки, і вони кожен день в церкві. Mm -hmm. да, це ну дуже дуже радує, і... Тут як у нас кожен день, да? <laughs> да, <laughs> да, але ж у нас кожен день молитва, ну для mm -hmm. дорослих, yeah, yeah. а там і на конкретно для підлітків табор, дитяче, ну вони самі збираються, вони самі Aha. збираються, вони самі там, ну то футбол, волейбол, іги, молитви, yes. чай, ну, чай п'ють, але ж вони це роблять. Вони туди ну як, біжать, стремляться туди. Mm -hmm. Воно, да, Дух Святий, їх так влічуть, називається. І вони такі щасливі, що Ні, у нас оце, ми там, моя ну як, середня внучка вона працює, ну, підрабатують. То вона працює там до вечора, а ввечері вона в церкві, там вона mm. ще там застає там mm -hmm. спілкування, там чай, там молитву. Mm -hmm. да. А саме менше, то вона ж зараз родоми канікули, то це для неї щастя. Mm -hmm. <laughs> вона mm -hmm. з двох годин там збирає. Хорошо, а який настрій от, у жителів жителі як Откакні, от в основному. есть надежда, верят люди, бодрые, подавленные. Вы знаете, вот, вот как бы их там не обстреливали, а люди не, не едут. Ну, так, и остается, вот. да. Да, ну то, что я бачила, то мне очень сподобалось. Вот я же говорю, они похожи на, на Харьков. На как? Да. Ну, у нас шахеды и ракета, а у них там ну, все. То Але и вони... артиллерия достали, да. да? Ну, мы как-то так сидели на кухне, и оно так Вылетело и сразу пролетело, сказала, это танк. Я кажу, ну мы не даже, знаєте, знаете, так стало так тёхнула. Ну, да. я, я кажу, ну а вы может уже реально выйдете уже, ну потому что, ну, тому що, ну це ж же прямо на вы же в этой зоні. зоне. То есть у людей есть вера, есть надежда. Да, Также не говорят, да, что перемога да, будет. Да. Слава Богу. Я, ну, дуже, дуже прям тут Когда уже пришлось ну, выезжать уже, то была повітряна тревога, и поезд должен был ну, в 8.30, а выйти в 11. І це ж ми завжди сиділи в цьому криті. Люди сиділи, спілкувалися там, ну знаєте, така нормальна, здорова така атмосфера. Не казали, що о що Да, всі таки були спокійні, ну, і дуже чудово, мені, мені сподобалося, що нема в людей, знаєте, може вже при вони були в окупації, вони пережили окупацію. І mm. вони ще більш закалені в цьому плані, знаєте, mm -hmm. то я кажу: слава Богу, за народ України. Слава Ісусу. Це просто чу чудо, що Бог за нас, і ми, знаєте, тримаємося, mm -hmm. і ми не падаємо духом. Бо якщо людина занепадає духом, то, то вже все то вже поразка, то вже не буде перемоги. Але реально вони такі, знаєте, от бадьорі. Слава Ісусу! То я дуже-дуже впечатлена поїздкою, що вони так от і мене прийняли знаєте, з радушем, з радістю. просто. Слава Богу. Друзі, дуже важливо, щоб ви стояли в молитві за Харків, за Херсон і за всі міста України, які. сейчас не просто для всех нас и за всю Украину важно стоять в проломе. Бо вот такие женщины, хотите сестры, как Светлана Васильевна, они вот стоят в проломе. Я вот пытаюсь понять до конца и не понимаю. Вот она многодетная мама, у нее сын сейчас служит, обороняет нашу землю. <гану> <гану> да, — Дав Бог зустрітися. Да. — І була зустріч да. там, да. — Хоч на півгодинки, але це Слава було Богу. щастя, да, так. да, щоб посидіти в обніму. — Так що <гану> <шо>, посмотрите нас, <гану> да. <гану> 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 да, да, <гану> <гану> да, посмотриш, ми тут, ми обороняємо з цієї сторони Харків, ти з тієї сторони, дякую тобі, дякую тобі за маму. А, і вот я, вот, понять, от я от не можу зрозуміти, Світлана Васильовна, от, От чого ви здесь остались? А можна Потому, я ще що... додав? Про да. молитву. Добавьте. Бо це реально настільки дієво. Я приїхала, мені так кажуть, так, дивіться, от, от вже час, зараз будуть летіти шахіди. я кажу, які шахеди, я приїхала до вас у гості. Ага. Я кажу, ну, як це? Шахеди не, не должны летать. Не должны літати. І що ви думаєте, вони не, не літали? Слава над моя. нами вони не літали. Слава там они вони літали в ту другую сторону. но да. Але ж це було реально, от, знаєте, якось було слово з вірою сказано. То есть мы не, не против, что шах... шахеди летали над Росією. Хай да, літають. Хай там. вони там десь хай літають, да, і Да, хай, хай, это... але... над нашей страной. хай, хай, над хай, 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 она и даже слово сказано с верой, и оно тоже действует, оно работает. Не летала я там, была несколько ага. ну, недель, а но их не было слышать. Ну, вот. ну вот объясните мне, вот э, дети за кордоном, в Испании, там часть ваших детей, внуки, часть внуков в Испании. Э, вы, что вы здесь? Ну что... Вот вы даже ездили в Испанию, два раза или три раза ездили вы? Уже три. Три раза. Да, я никогда вот, не думала, вот вы уехали, я буду в вот вы были в Испании, там месяц, там чуть больше. Ну что вы вернулись? Ну что, что вам плохо было в Испании? Нет ну там море там, там э океан э даже не такие море а да океан <свят> да, океан, да. <свят> там очень чудово да mm. и тепло и хорошо <свят> Но я не знаю почему вот я знаете я вот это его вуг... не ладно я понимаю что если кого было там ну не ну там же дети ваши <свят> да, внуки. ну чё, конечно родим я рад, что вы здесь я не хочу вы куда-то уехали поэтому а то кто-то посмотрит скажет что ты отправляешь ее там все мы не, никого не отправляем и никого не удерживаем просто я хочу чтобы это услышали, мы не пытаемся осуждать тех, которые уехали, потому что ну, это непростая ситуация сейчас, и мы не знаем на самом деле, это, это не шутка. реально, що ми могли загибнути. Так, і, і не раз. Світлана я я знаю, що я говорю. Коли приїжджав, коли накривало сильно і до да і зараз. А наскільки покришили? Так, наскільки. Ну і і зараз <свят> ніхто не да. може дати гарантії, що ми живі. І тому, тому і у мене об'єкт, чого ви не остались в Іспанії? От ну, чого, от чого ви я, вернулись? Я, я не знаю, от чого я вернулась, але отут от те, то, що той вогонь, який в нутрі мені, він не дав мені там залишитися реально. Тож ви не захотіли оставатись? Не. <свят> Спасибо я зараз скучаю за ними, да, молюся за них, але... Подожди, у вас получается сколько? Шесть внуков там сейчас в Испании? Mm -hmm, так. Шесть? Так, да. Шесть внуков. Там, а сестра Светлана Васильевна здесь, она служит веськом. Чуть-чуть расскажите, да, и мы будем молиться, а я хочу помолиться. Вот хорошо, вы не остались в Испании, вы вернулись здесь. Я, я вижу ваши стремления, как бы вы, вы сильно вот, готовы служить нашим веськом. Но это, но это но не так просто. Дуже не просто. Да, вот вы приезжаете, у кого-то ног нет, у кого-то рук нет. и не да. очень. И, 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 и а коли... есть же и без очей, есть же это самое ну, же... Ну, нам не попадались, не слава таки, Богу, да. Но когда ты с ними общаешься, видишь их очи, видишь, что они нужны, и что кто-то проявляет для них участь, то, не знаю, это очень мощно. Це реально, це і ти б кожний день би туди їздив, просто сидів би їх слухав, і бо ну тому, тому, що то, що в них внутрі, воно треба кудись їм треба це дівати. А не, ну, не завжди він може комусь там це розказати. Ну, приїхав капелан, він хоче з ним. Ну і якось так люди, знаєте, відкриваються і вони розказують. Ми сьогодні спілку спілкувалися з військовим, то вісім дітей. восемь детей у него восемь да вот ну це я говорю слава богу да восемь детей шесть и син две дочки и, и он, и он він, служит он да он раненый, лежит у него нога в гипсе Вы чуете восемь детей и наш наш служит и обороняет нашу лежит, землю да. Не настолько, знаете, прилично говорить о возрасте, когда женщина, но нашей сестре уже 60, и она все время хотела служить, ее не брали. Сейчас вышел закон. Но ну, я имею в сердце такую веру. Могу сказать, что она не пойдет служить. Она имеет веру, что, пойду. что она пойдет служить. Но через какое-то время, через полгода, возможно, мы опять выйдем в эфире, и вы услышите, что она не служит. Потому что она, здесь, она служит здесь, как в госпиталях, и в церкви служит, ляльковый театр. Дуже богато. Но наша сестра дуже богато работает. Но, но наша сестра хочет пойти служить. На передовой, хлопцам, который обороняет нашу землю. многие убегают с Украины, боятся, многие прячут от ТЦК, боятся. И, и говоря об этом, я не осуждаю. Нет, Послушайте, может, те, которые уехали, мы не осуждаем. Те, которые сейчас скрываются от ТЦК, мы не осуждаем, что вы уезжаете. Мы вот говорим, что наша сестра, наша сестра, она лучше пойти служить, служить на передовой там, где война. Ой, Господи, поможи. Так что, сестра Светлана, давайте, помолитесь, пожалуйста, от висковых, помолитесь за те, которые служат, помолитесь за те, которые будут служить, и самое главное, помолитесь, чтобы закончилась эта война. Чтобы мы уже, знаете, в следующий раз выходили в эфир и уже говорили как о, прошлом, чтобы война закончилась. Дай Бог, аминь, чтобы так и было. Дякую тебе, наш